Sadales Tīkls устранила 206 повреждений электросетей, которые в воскресенье 29 июня вызвал порывистый сильный ветер. В пострадавших от ветра районах в воскресенье и в ночь на понедельник работали около 150 технических специалистов. В общей сложности электроснабжение было нарушено примерно у 200 клиентов. Повреждения электросетей в основном вызвали сломанные деревья и ветви. Наибольшие повреждения зафиксированы в центральной и восточной части страны.